сначала надо привыкнуть. Погода хорошая, но горы, снег блестит, потихонечку. Куда все пошли? Туда или туда? Покрывал кибины, заполнял все долины до уровня вершин. Вот, а потом, когда уже оледенение начало сокращаться, ледник начал таять, то остались вот в этих, остались каровые леднички. Вот, а потом, когда они растаяли, вот из-за морозного выветривания, как раз образовались вот эти стенки. Озеро. Морозное выветривание. А озеро, да, оно текло в Британии ледника. Озера ледниковые все здесь практически. А? Почет по иерархии. Это не полуцирк, это ледниковый цирк. Но если сравнивать с Шапито, да, то полуцирк. Пора идти, но прежде оглянись. Уходит ночь за белые хребты. Лыжни вчерашней сдвоенная нить теряется за кромкой черноты. Здесь на вершинах в колыбелях бурь сильнее вина качают нас ветра, надежней книг излечивают дурь, крепят желания, изгоняют страх. А горы, горы будто вне времен, стоят не зная ни добра, ни зла. Что им до наших дел, судеб, имен? Стоят, как миллионы лет назад, стоят, людской не зная суеты, гремят порой раскатами лавин, провалы перевалов, как мосты, ведут к далеким берегам долин. Ну что ж, иди сквозь белые хребты, сквозь пляску снега проложи свой путь, еще в пути не раз устанешь ты, еще не раз присядешь отдохнуть, а после будут горы позади, и к полустанку северных разлук, наверное, грустно будет подходить и уезжать на целый год на юг.